Привет, с вами канал Милые Собачки. И сегодня я бы хотела порекомендовать канал Софа ТВ. Девочка снимает очень интересные видео. Она сама очень милая. Зайдите и подпишитесь, пожалуйста, на ее канал. Подпишитесь на ее канал, также на мой. Ну что ж, и в моем видео я вам покажу моих котиков и собачек из серии Пушистики. Ну, прям вся серия. Давайте первых покажем собачек. Первый это из серии Пушистиков, второй, такой вот щеночек Марли. У них не очень много таких из серии Пушистиков. И очень красивые. Марли любят сладости. Потом Чих. Такой вот, это Чихуахуа. Из серии Пушистики №1. Вот такой вот. Потом Хопс. Это мопс такой. Хопс-мопс в рифму. Он лежит на коврике. И они все очень красивые. Стилбоксы. Я обожаю эту фирму игрушек. Так. Это Чау-Чау. И вот так и зовут. Чау-Чау. Так. Вот это йоркширский терьер, но зовут эту собачку Йорки. И, кстати, я мечтаю о йоркширском терьере. Так, потом вот давайте перейдем к котятам. Вот котенок это вот такой вот, это из серии Пушистики №1. И, кстати, Йорки, Хопс и Чау-Чау из серии №1. И Чих, конечно. Так, ну это Фиш. Рыба на английском фиш. Его рыба зовут, потому что у меня тут оторвалось такой аквариум с рыбкой. Фиш из первой коллекции Пушистиков. А потом у меня идет такая вот кошечка по имени Алиса. Она из второй коллекции уже. Вот такая очень милая. Потом у меня идет Энди. Это из первой коллекции. Ее вроде бы так зовут, я не помню. Не очень помню ее имя, но вроде бы Энди. Вот, она такая лежит себе. Из первой коллекции. Потом Дженни из второй коллекции. Она лежит такая вот тут на подушечке. Так, вот. Последний, это у меня новый котик. Вот Алмаз. Алмаз такой. У него баночка молока. Он мне очень нравится, он из второй коллекции. У него такие... Его, наверное, так прозвали, потому что у него такие лиловые глазки, как у Алмаза. Вот. Ну вот, все мои пушистики. Если вам это видео понравилось, подпишитесь на Софу ТВ и на меня. Я вас очень прошу. И поддержите Софу ТВ лайками. Всем пока, мои дорогие подписчики.